ответственность. Более 30 катеров принимают участие в параде водной части, которая сегодня, в этот праздник для нас специально была организована для вас, дорогие земляки и гости нашего города. Дорогие друзья, встречаем аплодисментами парад маломерных судов.
выступление нашего замечательного эквилибриста на флайборде. Аплодисменты ему отдельные. И поприветствую. И скажем огромное спасибо параду маломерных судов, друзья. Это настоящее зрелище.